Доброе утро, 12 августа. Я продолжаю хулять за счет немецких налогоплательщиков, в основном почему-то русскоязычных. Ну ладно, это не суть. И с утра у меня сегодня прям озарение снизошло на меня. Я посмотрел вчерашнее или позавчерашнее выступление Трампа, вот там, где он рядом с Хексе, там и какой-то блондинкой симпатичной. Вот, послушал эту фигню, ну, правда, в искусственном интеллекте перевод, но тем не менее. Короче, я вдруг все понял. Он действительно агент, там, Краснов, не знаю. Но зуб даю, что его завербовали россияне. Как говорится, если это выглядит как утка, крякает как утка, плавает как утка, то, наверное, это все-таки утка, да? Я так подумал себе, блин, он не производит впечатления какого-то там суперумного дядьки, там уровень интеллекта у него, мне кажется, ну такой средний, типа, там, несмотря на все его богатство и так далее, в какой-то мере наследственное, кстати, наверное, не суть. По всем характеристикам, если так подумать, он прям идеально подходит для вербовки какого-то компромата и так далее. И учитывая это все, я думаю, блин, ну, не могли русские так тупануть в свое время, когда он там поводы им давал. Я думаю, он давал их по приезду в Россию своим поведением. По-любому они что-нибудь про него там записали, засняли и так далее. Потому что, ну, всем как бы известны факты этих его похождений по бабам. Любитель он большой, я же говорю, там особым умом не блещет, поэтому в порыве страсти мог начудить что-нибудь. Другой вопрос, что это все чепуха, и она вообще там никак, наверное, на фоне даже того скандала с эпштейновскими этими всякими материалами и кейсом этим вообще бы не взлетело. То, что он там, может, в гостинице пощупал каких-то девочек русских, это все чепуха. Я думаю, там работают по-другому. То есть они этот компромат не вскрывают, ему не предъявляют, а наоборот, может быть, еще в те лохматые годы сказали: Дональд Фредович, не переживай, мы все понимаем, кто ж как бы не повелся бы, поэтому мы все уничтожим, никому не скажем, типа, забудь. Какой-нибудь молодой агент КГБ типа Володи Путина подошел к нему там и сказал об этом. Вот, ну и все. И вот теперь Дональд Фредович подсознательно чувствует себя обязанным таким пацанячим как бы договоренностям. Не то, что его кто-то что-то просит, там, Дональд, ты там делай то или это, там, давай сливай нам Украину. Но он просто думает, блин, ну какой Володька классный пацан. Вот имел же на меня там что-то, а не засветил, а вообще не слил, а ему, может, и выгодно было. Ну, типа, и вот подсознательно он работает на Россию. Ну, вот именно в этом контексте. То есть его пытаться сейчас как бы вскрыть как агента и манипулировать им там каким-то этим барахлом было бы себе дороже. Поэтому они, я думаю, как бы все знают, но никто ему ничего не говорит, и он как бы двигается в нужном русле россиянам. Ну, потому что иначе никак не объяснить его поведение это, да. Я не берусь судить там его внутреннюю политику, там еще какие-то вещи, там выполнил он обещания данные там своим избирателям или нет, это уже другой совершенно вопрос, типа, кто я такой, я как бы и так своей жизни там рады дать не могу, не то что думать о таких вещах. Ну, просто вот эта ситуация с ним, мне кажется, ну, абсолютно прозрачной, то есть кого еще вербовать, если не таких, как он? Богатый, честолюбивый, в меру глупый, да, баб охочий. Кто бы не завербовал? Да никто. Поэтому зуб даю, он утка.